За ночь выпал белый снег. И кажется, вот такое вот впечатление, что весь мир, или даже не мир, а вот мой район окутан таким вот белоснежным одеялом. Так, знаете, как-то так тихо, спокойно. Вот. 9 часов. Так тихо и спокойно. И вот Кирхе говорит о том, что надо идти пить кофе. Всем хорошего дня, хорошего начала дня и продолжения тоже.